так много лет у меня нет дома. Вся жизнь в рюкзаке, это уже основа. Давно раскрошен мой родной город. Я кричу в пустоту, я пою глухому. Я так давно бегу, что не знаю от чего. Мне негде остаться, у меня нет ничего. Я пишу про любовь даже когда тяжело. Забей на расстояние, я точно знаю, мы встретимся дома в Киеве в мае. Я помогла писать портреты, жить ради кого-то. С надеей я проснусь завтра и не бежать от чего-то. Делить сигареты честно